песню, с чего начинается Родина. да? Вот как мне кажется, лучше и не скажешь, да, с картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе, а может она начинается с той песни, что пела нам мать, с того, что любых испытания у нас никому не отнять. Вот для меня сегодняшний день, он именно такой. Наша молодая страна а, уже состоялась, но как мне кажется, политическая нация украинцев еще только формируется. Мы разные. Мы мультикультурное общество, мы многоконфессиональное общество. И вот понять друг друга, узнать друг друга, как основа для понимания. И в будущем я уверен в том, что Украина ждет ждут замечательные времена. Именно потому, что мы разные. У нас часто не похожая история, но у нас у всех одна цель. Мы хотим жить в своем независимом государстве. Мы хотим, чтобы нас уважали в мире. И, как говорится, нам чужого не надо, но и своего не отдадим. Вот такое настроение в этот замечательный день. Да ну что говорить, они же нас не воспринимают. Западная Украина. Пребывая в Радянском Союзе, значная часть людей еще Хворіє на ту хворобу, яку на ностальгія, за дешевим хлібом, за дешевою ковбасою, і за безплатним, безкоштовним лікуванням і таке інше. розумієте? Тобто люди вони не перейшли з одного стану в інший. Західна Україна наближче до Європи. І там їхні стандарти європейські більш зрозумілі для них. Вони вже там живуть по-своєму. Ну, вони вже давно позбулися оцих нас, комунятських, там, знає, радянська, там індустріальна, фрунзе і так далі. І так далі. Народ вже бездвіження. Київ вчора показують, День Соборності обніматися, тим себе приковують до наручниками, до перил. Люди противоречать, розкалують політики, а політики розкалують за щодо крупного бізнесу. Всю роль играет бизнес. А бизнес кто керует? Политиков. Бизнес забрали политики, Я они его разделяют. Люди везде одинаковые, и если, допустим, в Луганск приедут гости со Львова, то их примут все-таки доброжелательно, весело и будут с ними нормально общаться, потому что это же все-таки люди, откуда бы они б ни были. А вот по поводу соборности именно Украины, много сейчас очень проблем ставят, что люди там не общаются, либо как-то раскалываются, разные интересы, разный взгляд на жизнь. Но мне кажется, что при общении личном люди все равно остаются людьми, и они не делят на там, Западную Украину или Восточную. Русский українці. От в этом і розкол. І причому, от партія «Свобода» агресивна, така галтіла націоналізм. І я вважаю, що партія «Свобода» — це взагалі враг всіх російських в Україні. Рік тому приїжджала делегація зі Львова. Я з ними спілкувався. Ви знаєте, що мене вразило? Коли вони показали, чим вони займаються, то я зрозумів, що люди це високоосвічені культурні, духовні життям живуть. Вони проводять там різні народні свята, заходи, то день сала, то день пива, то ще щось і таке. Тобто люди живуть якось повноцінно. У нас ж, тут у Луганську, цього ніколи не було, крім молодої гвардії. Нічого немає, ви розумієте? От навіть свята прийшли оці різдвяні і так далі, там ходили, там то все співали і так далі, показували, і так далі. Тут нічого це не було. Ну що хіба тільки е, нігерійці скупали що на водах речі, оце і все. У меня просто был случай, я на первом курсе, когда училась в институте, познакомилась с мальчиками со Львова. Так вот, они очень переживали по поводу того, что мы разговаривали, разговаривали на разных языках. Хотя, с моей точки зрения, мне вообще никакого, никакой преграды не было, и мне было интересно общаться, и мне было интересно слушать эту речь, потому что в Луганске все-таки меньше людей разговаривают на украинском, а тем более во Львове там не совсем украинский язык, возможно, с какими-то примесями, там, больше. Это было интересно, и я их не воспринимала как что-то непонятное и не задумывалась о политическом состоянии, то есть что они, возможно, как нам навязывают, думают по-другому, что должна быть другая политика, либо какие-то гонения даже на восточную Украину. У меня акцент за свободу Украины, за независимость и за национализм, это забавно даже. Националисты это весело, ну для них. Но вот Донбасс, это который наш регион, Він більше відноситься к Росії, тому що трансляция трансляція з У нас і канали вещаются з Росією, там те відні і так далі. Ну, у нас більше замбірують Росія, ніж Польші, інші страни, котре относяться кальвов. Всі українці, да, звісно, єдні своїх поглядів. Чого не можна сказати про нашу владу, яка не маніпулює, дуже вішукана маніпулює, особливо у нас на Луганщині.